Ну, в общем, вот так мы проводим свои выходные. Суббота, 7 вечера, 28 октября. Мы сугубо семейной компании. Ариша у нас сегодня дежурная по дому. Да, мы дома. В общем, мы не дома, мы в лесу. В общем, вот как-то так. Дина, Чапа наша, Диночка. Умница. Мама наша. Да, Тимох. Эй, Никита. Никит, где ты, расскажи? Я в лесу. Ты в лесу? Ну, короче, мы в лесу. Да, на улице мрак. Вот буквально отхожу я от костра, вот наш костер. Отхожу я совсем чуть-чуть. Ух ты, елки-палки. И, короче, я иду туда. Вот уже туда-сюда. Ох, темнота. Ох, темнота. Сейчас будет маленький сюрприз. В общем, в ту сторону. Понятно, что ничего не видно. Вашкур. Вот в ту сторону. Город. Обманка номер 1. А мы тут между этими двумя точками, так сказать. Так. Сейчас. Нужно маленько подождать. Вот эту тему я возьму. Вот так. Ах, собака тут со мной рядом. Это я про Дину. Сейчас будет сюрприз. Вот там моя семья у костра. Да, короче, отдыхаем мы, нормально все. Короче, смотрите, ребята, что творится в лесу, когда мы отдыхаем. Оп! Ну что? Да блин! Похоже, там все кончилось. Чего? Собака тут лезет ко мне между ног. Оу! Блин. Я не сдаюсь. Да иди что вы налево. Что происходит-то? Ща. Ага. Собака, конечно, тут у меня очкушница. То ли она чувствует зверя, который где-то, возможно, рядом. Непонятно. Так, продолжаем. Это японский магнитофон Фунами. Что-то происходит непонятно. Посвети. Сейчас посвечу. Иди, дура. Дима, ты неадекватный. Опа! Ха-ха-ха-ха! Вот это мы хотели вам показать! У нас фейерверк! Ура! Ха-ха! Фейерверк, Тимоха! Это называется фейерверк. Да, вот как-то так. В общем, да, отдыхаем на свежем воздухе. В лесу всегда сказка. Несмотря на время года, несмотря на время суток, всегда тут сказка. Вот, там Мария идет с Никиткой. В общем, как-то так. Ну все, всем привет.